Добро пожаловать в волшебный мир московские гуппи. Всем привет! Здравствуйте! Меня зовут Руслан, и я представляю канал на Ютубе и сообщество ВКонтакте «Московские гуппи». Друзья, тема этого ролика неожиданная и в то же время долгожданное событие в мире любителей гуппи, а именно подготовка к проведению третьего виртуального чемпионата мира по гуппи 2023 года ВГК 2023. Почему неожиданное и в то же время долгожданное? Постараюсь сейчас вам это объяснить. Но начнем с небольшого экскурса в историю. Дело в том, что самая массовая и популярная международная организация клубов любителей гуппи, Всемирная ассоциация гуппи, ВГА, до 2020 года ежегодно проводила всемирные выставки, они же чемпионаты мира по гуппи. Эти выставки проводились на ротационной основе в странах, где были клубы и ассоциации любителей гуппи, имеющих членство в ВГА. Но в 2020 году эта традиция прервалась по всем известной нам причине пандемии коронавирусной инфекции COVID-19. В этой ситуации, когда, казалось бы, уже никаких массовых мероприятий проводиться не будет, Бразильская ассоциация гуппи внесла предложение организовать виртуальный конкурс для всех, без исключения любителей гуппи всего мира. Эта инициатива была поддержана руководством ВГА, и бразильцы приступили к делу. Во многие страны мира известным и авторитетным разводчикам и селекционерам гуппи были отправлены приглашения стать судьями этого грандиозного шоу. Такое приглашение получила в том числе и Юлия Рязанцева, которая, конечно же, с удовольствием приняла его. Судейская команда состояла из 32 самых разных людей в мире гуппи. В этой первой виртуальной выставке приняли участие свыше 800 любителей гуппи, которые представили не только свои национальные клубы и ассоциации, а были обычными любителями этой замечательной рыбки. На судейство в конкурсной программе были представлены свыше 3000 роликов с гуппи, которые соревновались в 33 классах. В этом первом виртуальном чемпионате мира впервые приняли участие и россияне, в том числе и я с Юлей. Кстати, тогда спрашивали, а как эта Юлия могла принять участие в этом чемпионате и судьей, и конкурсантом? Все очень просто. Дело в том, что судьи в своих кабинетах на сайте по голосованию не имеют доступа к своим роликам и не могут проголосовать за своих рыбок. Кроме того, должен вам сказать, что судьи не видели вообще, чья это рыбка. Потому что кроме ID номера участника на аквариумах, они больше ничего не видели. И чья это рыба, соответственно, не могли знать. Так что сговор и подтасовка результатов на этих соревнованиях исключены полностью. Так вот, в первом виртуальном чемпионате мира ВГК 2020 мы с Юлей смогли занять первое место в категории гуппи альбиносов АОС Альбина с нашими гуппи линии Blue Albino, которые к тому же попали в суперфинал топ-13 этой выставки и заняли там почетное 9 место лучших гуппи мира. Ну, мы с Юлей, конечно же, были несказанно рады такому успеху. Тем более, что мы впервые приняли участие в соревнованиях такого уровня. Как многие из вас, наверное, помнят, в следующем 2021 году ситуация с ковидом также не улучшилась, и ограничения на проведение массовых мероприятий продолжали действовать во многих странах мира. Поэтому Всемирная ассоциация гуппи и Бразильская ассоциация приняли решение во второй раз провести чемпионат мира по гуппи также в виртуальном формате. В этот раз приглашение быть судьями этого праздника гуппи получили мы оба, я и Юлия. И, конечно же, в этот раз мы постарались как следует подготовиться к этим соревнованиям. И хотя в этот раз участников было гораздо больше, чем в первый раз, мы смогли стать победителями и призерами в 5 категориях. Юлия победила с выставленной ей рыбкой в категории АОС Альбина, то есть все альбиносы, кроме красных. Кстати, хочется отметить, что это традиционно очень сильный и популярный класс гуппи, и конкуренция в нем крайне высока.
тем почетнее было для нас победить не второй раз подряд. Также Юлия взяла первое место в классе АОС HB Red, красные получерные, и АОС Delta Caudal, металлическая голова, более известная у нас как черноголовка. Мне же удалось взять 2 вторых места в категориях Moscow Green, это московские зеленые, и также в категориях Lace. Конечно же, мы были очень счастливы такой высокой оценки нашего труда международными судьями. Это я сейчас вам рассказал, почему мы очень ждали этого чемпионата, но не особо верили, что он будет. Почему не верили? Потому что в этом году Всемирной ассоциации ГУПИ ВГА удалось провести это мероприятие в реальном времени. Чемпионат ВГА 2023 принимала Малайзия на острове Пенанг. Состоялся он летом с 27 по 30 июля. По словам участников и гостей этого шоу, он прошел с большим успехом. На эти соревнования прибыли представители клубов и ассоциаций любителей и разводчиков ГУПИ со всего мира. В конкурсной программе было выставлено около 1000 аквариумов с самыми разными селекционными ГУПИ во всех представленных категориях. Только представьте себе, 1000 аквариумов. Я считаю, это грандиозно. И, как вы понимаете, после 2 лет разлуки коллеги и друзья соскучились друг по другу и с большим удовольствием общались и соревновались между собой. Победители и призеры получили памятные призы и сертификаты. Мы, конечно же, поздравляем всех участников и победителей этих соревнований и желаем им дальнейших достижений в деле разведения и популяризации гуппи, рыбок, которые мы все любим. Хочу вас заранее порадовать. В самом конце этого ролика вы сможете посмотреть небольшой обзор гуппи конкурсантов этого чемпионата мира. Кстати, в следующем году эти соревнования пройдут уже в Северной Америке, в Канаде. Предвосхищаю ваш вопрос. А почему мы не приняли участие в этих соревнованиях? Отвечаем. Когда чемпионат мира по гуппи проходил в онлайн-формате, то, как я уже сказал, ВГА пригласила в них принять участие всех любителей гуппи, в том числе и стран, где нет национальных клубов или ассоциаций гуппи. Но в традиционном формате проведения этих соревнований в них могут принять участие только представители национальных объединений и клубов любителей гуппи. Предварительно национальные объединения проводят свои чемпионаты, где определяются победители, и именно они делегируются на участие в мировом первенстве по гуппи. Притом, как правило, все расходы, связанные с участием своих представителей, финансируются этими клубами и объединениями. К сожалению, в России нет клуба любителей гуппи, и, соответственно, нет своего представительства и членства во Всемирной ассоциации гуппи. Поэтому, когда мы узнали, что в Малайзии после 2-летнего периода пройдет очередной чемпионат мира в традиционном формате, то подумали, что виртуальное первенство больше не будет. Но, к счастью, мы ошиблись. После окончания конкурса в Малайзии состоялось собрание руководства Всемирной ассоциации гуппи и представителей национальных клубов и ассоциаций любителей и разводчиков гуппи. На этом собрании президент Бразильской ассоциации и вице-президент ВГА Родриго Джованни предложил сделать виртуальный конкурс чемпионат по гуппи традиционным. Было отмечено, что в предыдущих конкурсах участвовало свыше 2000 любителей гуппи из самых разных регионов мира, в том числе Африки, Азии, Ближнего Востока, Японии, Индии, Европы, Северной, Южной и Латинской Америки. Судьям приходилось просматривать и оценивать тысячи роликов с группой конкурсантов. Заслушав и обсудив это предложение, руководство ВГА согласилось с ним и поручило бразильцам решать организационные и прочие вопросы по проведению онлайн-чемпионата 2023 года. И вот теперь мы извещаем вас, что начиная с ноября 2023 года по конец декабря 2023 года на сайте организаторов конкурса чемпионата будут приниматься ролики всех любителей гуппи без какого-либо ограничения по стране проживания. Адрес этого сайта мы вам сообщим дополнительно, как только получим информацию от организаторов. Там же будут выложены правила участия в этих соревнованиях, а после этого на сайте будет открыта форма регистрации, как говорится, в добрый час. Организаторы соревнований снова пригласили меня и Юлию быть участниками и судьями
этого чемпионата, мы, конечно же, с большим удовольствием приняли оба этих предложения и постараемся на своих информационных ресурсах публиковать и озвучить все самые интересные моменты, связанные с этапами проведения этого праздника всех любителей гуппи. Если кому-то будет интересно, то в описании к этому ролику вы найдете ссылки на предыдущие первенства ВГА 2020-2021, а также на ролики с победителями этих соревнований. Друзья, как я вам и обещал, дальше вы сможете посмотреть небольшой ролик по видеоматериалам, снятым на чемпионате мира по гуппи, прошедший этим летом в Малайзии. Огромная благодарность за этот материал нашему другу и коллеге мистеру Родриго Джованни. Если вы захотите этот ролик посмотреть в полной версии, то он опубликован на YouTube-канале президента Бразильской ассоциации гуппи Родриго Джованни. Ссылка на него будет дана в описании к этому ролику. Друзья, в принципе, это все, что я хотел вам сказать. Готовьте своих рыбок к этому праздничному, я бы даже сказал, новогоднему мероприятию. Не волнуйтесь, не стесняйтесь. Дорогу, как говорится, осилит идущие. Ведь, по сути дела, это самый доступный и недорогостоящий для участников конкурс, на который не надо ехать за 3-9 земель, тратить время, деньги, подвергать стрессу своих любимых рыбок, а достаточно иметь камеру на телефоне, красивых гуппи и желание показать их всему миру. На этом у меня все. Наслаждайтесь великолепными гуппи с чемпионата мира в Малайзии. Всего вам доброго и до новых встреч на канале Московские гуппи. Good morning, all the judges. Okay, now that he passed to you your ID and the password for the website to judge.
Если вам было интересно и вы хотите узнать больше о волшебном мире Гуппи, рекомендуем вам посетить наш сайт moscowguppy.ru.